Двухкомнатную квартиру сейчас будем снимать с отдельным своим собственным входом. Здесь у нас небольшая придворовая территория. Есть все красиво облагорожено. Поднимаемся по лестнике. Так, смотрите, вот это вот все придворовая территория небольшая. Вот до сих пор. Снимаем сейчас саму квартиру. Площадь квартиры 65 квадратных метров. Очень красивая, светлая. Здесь уже сделан ремонт. То есть вот у нас первая комната. Довольно-таки приятная, светлая. Высота потолков порядка 2,80. Вот эта комната у нас. Так, коридорчик. С правой стороны вторая комната. Тоже светлая, приятно все сделано. Вот, вид из окна на деревья, ну и на частный сектор. Идем в третью комнату. Это у нас кухня. Очень красивая, светлая. Установлена сплит-система, кондиционер. Вид из окна такой же, на частный сектор. Вот это у нас кухня. С правой стороны здесь есть у нас зона для кладовки. При желании здесь можно сделать еще одну комнату. Эта вот дверь у нас ведет в подъезд общий. То есть ее не замуровали, но при желании можно закрыть ее. Так, вот такая комната. Так. Здесь у нас с правой стороны санузел. Так, что-то не хочет открывать. Вот это у нас санузел отдельный. Здесь у нас ванная комната. Зеркало установлено. Всем привет. Так, и смотрите, здесь у нас есть отдельная своя маленькая сауна. Очень прикольно. Здесь электрическое отопление идет для сауны. Приятно, все красиво сделали. Так, в принципе, у нас на этом все. Осмотр закончен. Всем пока.